Это «Петербургский дневник». Мы продолжаем работу. 7 декабря Эрмитажу исполняется 250 лет. Накануне, то есть в субботу вечером в 19 часов на Дворцовой площади пройдет бал истории. Что это такое? Сейчас выясним. В гостях у нас режиссер, постановщик проекта «Эрмитаж. Бал истории», директор фестиваля Dance Open Екатерина Галанова. Екатерина Анатольевна, здравствуйте. Креативный директор агентства «Космо» Жозе Кристиани. Жозе, бонжур. Бонжур. И, как я по-французски сейчас сказал, красиво, да. И поможет нам общаться Жозе, переводчик, менеджер проекта Полина Писаренко. Полина, добрый день. Екатерина Анатольевна, итак, что же это будет? Давайте с этого начнем. Что нас ждет завтра вечером? Завтра вечером в 19:00 мы начинаем наши показы 3D-мэппинга «Бал истории», проецируем мы на арку главного штаба. Начало в 19:00 и 6 сеансов каждые полчаса. Зрители могут находиться на Дворцовой площади, вход свободный. Мы всех ждем. Угу. Так, пригласили. Готовит мероприятие компания «Космо», агентство «Космо», которое, да, ну вот, я так понимаю, что техническая часть, она как раз... Нет, это как раз видеоконтент подготовлен компанией «Космо». Угу. Вот расскажите мне, вы были участниками и организаторами очень многих мероприятий, вы оживляли Эйфелеву башню, ну, то, что я, во всяком случае, знаю по прессе, да? Перестраивали Руанский собор, в Мехико Кафедральный собор Богородицы. Работали у нас на Олимпиаде в Сочи. Я все правильно говорю, да? Так оно и есть. Вот на таком фоне провести бал истории в Петербурге, это простая задача? То есть там были крупные масштабные мероприятия? C'est jamais facile. C'est jamais facile parce que l'Ermitage est un lieu magique, est un lieu historique qui a une aura dans le monde entier. Donc à chaque fois qu'on est confronté à un lieu, à une façade comme ça, à cette histoire de l'Ermitage, c'est toujours très... C'est pas facile, mais c'est ça qui est bien, c'est que c'est pas facile, c'est qu'il faut rentrer dans cette histoire qui est historiquement complexe. Это всегда непросто. И, конечно же, Эрмитаж — это то здание, которое известно по всему миру. Это богатство мирового значения. И это, к тому же, придает этому проекту еще больше интерес, потому что нам нужно проникнуть в красоту этого здания и проникнуть в историю этого здания. Но мы можем сейчас вывести изображение Эрмитажа в реальном времени, то, как он выглядит сейчас, с веб-камерой. Веб-камера работает там постоянно. Можно сейчас увидеть, но и так вот под разговор. Но сама видео, ну я назову это видеоинсталляция, да, или там проекция, она будет все-таки на главный штаб, да? На главный штаб. Вот, если можно, я назову это упрощенно картинками. Да. Что за картинки будет? Как их подбирали? И что там будет отображено? Как бы это на самом деле не картинки, это видео. Видео очень высокого разрешения. Это видео, которое собрано из 12 эпизодов. Мы условно делим это на 12 эпизодов. Это 12... Но это будет 12 отдельных историй? Нет, это все это единая история. Единая история. Это единая история. Мы постарались как раз сделать ее максимально художественно. То есть мне вот, чтобы понять, мне нужно прийти к 7 часам и отстоять все это время, пока 12 историй будет, чтобы понять весь замысел? Нет. Или достаточно посмотреть вот это 12-минутное представление, чтобы понять, что это такое? Когда я говорю 12 эпизодов, я имею в виду, что на протяжении этих 12 минут вот вы здесь, увидите, в этих 12 минутах 12 эпизодов. Это главные, ну, скажем так, самые эмоционально, может быть, насыщенные этапы из жизни музея, из жизни в том числе и города, потому что... Давайте мы сейчас один из эпизодов покажем. У нас есть эта картинка, да, давайте, вот. Ну вот здесь это, может быть, не очень сильно впечатляет, но нужно учесть, что вот эта картинка, да, я правильно говорю, да? Это один из действительно эпизодов, но он, безусловно, она не играет так, как она задумана на архитектурном фасаде. Ну, естественно, это будет абсолютно другое зрелище. Это один из балов, скажем так, который это один из эпизодов, которые вошли в эту 12-минутную историю.
Как вы видите, офицер, как бы он не офицер, это генеральский мундир Но это времен это вот некий 812-14 абстрактный бал, да, насколько я понимаю? Нет, Или вообще здесь нет. можно найти аллюзии там, на Льва Толстого бал Наташи Ростовой? Безусловно. Все зависит, скажем так, от культурного уровня потребителя. Ну вот конкретно этот бал, это тот бал, который был посвящен победе в войне с Наполеоном. Это бал во славу русского оружия, и мы предполагаем, что вот эти наши персонажи, они, кстати, проходят через всю историю, через все 12 эпизодов. Это мужчина и женщина, которые являются вот такими сквозными персонажами. Предположим, это военный, который вернулся с этой войны победителем, и его жена или девушка. Жузак, как это делается? Можете вы нас посвятить в свою профессиональную кухню? Comment se fait un spectacle? C'est un spectacle qui se fait, on ne le fait pas tout seul. Heureusement, heureusement qu'on a été entouré par les gens de Dance Open, toute l'équipe de Dance Open qui nous a vraiment entourés, que ce soit les équipes logistiques, que ce soit les équipes techniques. C'est un métier qui est moitié artistique, moitié technique. C'est-à-dire que et en plus, on a un autre élément qui s'appelle la façade, qui est pour la façade de l'état-major, qui est pour nous notre actrice. C'est-à-dire que il va falloir lui faire comme si on lui fabriquait une robe de soirée aussi pour cet événement. Donc on va faire une robe de soirée pour bon, pas pour l'Ermitage, mais sur l'état-major. Donc comment ça se fabrique techniquement? C'est un processus de fabrication à partir de photos, à partir de 3D, à partir de 2D, à partir de gens qui font de la peinture, à partir d'éléments que l'Ermitage et que les gens de Dance Open nous ont transmis. Peut-être que... Merci. Как же это делается? Во-первых, это нужно отметить, что это работа команды в первую очередь. И я очень благодарю Екатерину Голанову и команду Dance Open, которые помогали нам во всем, и технически, и предоставляли фотографии, и все это было вовремя сделано, это было чудесно. Это первый момент. И второй момент, это, конечно же, само здание. И у меня всегда было ощущение того, что мы готовим его к балу, само здание. Это как женщина, для которой мы покупаем, Это делаем, нужна какая-то создаем специальная подготовка здания платье. для того, чтобы выводить эти проекции? Нет, можно я? Да? Подготовка здания не нужна, просто снимается очень точная маска создания, потому что здание, несмотря на то, что есть ощущение, что оно такое ровное, симметричное, это на самом деле не так. И, в общем, от того, насколько точно снимаются вот эти мерки, назовем их так, да, зависит качество финального продукта, который уже видит зритель. Ну, мы можем сейчас увидеть, как происходила настройка оборудования. Наш корреспондент Артур Ходырев побывал там, увидел и нам готов рассказать об этом. Сначала под западную поп-музыку, теперь уже под классические вальсы готовится представление к юбилею Эрмитажа. 6 декабря главный штаб превратится в один большой экран. Что там покажут, до сих пор неизвестно. Это держится в строжайшем секрете. Но, как нам сообщили, там отобразят самые важные события из жизни главного музея страны. На Дворцовой площади очень много оборудования. Сейчас мы пройдем в координационный центр, где попробуем подробнее узнать о технической части. Первый раз, наверное, даже не только в Санкт-Петербурге, но и в России собрано большое количество самых мощных проекторов в мире. Яркостью каждый 40 тысяч люмен. Здесь всего проекторов 18 штук. Потребляет это все очень много, и здесь будет скоро очень жарко. Даже через несколько минут, если все это оборудование включить, здесь будет просто печка. К реализации проекта привлекли коллег из Франции. На подготовку ушел не один месяц. Но даже сейчас на финальной стадии работают круглосуточно. Масштабы только одной технической части поражают. Подсветка и оборудование расположены даже на крыше Зимнего дворца. Судя по музыке, не обойдется без петербургского бала. И, как нас заверили организаторы, они готовились к самому худшему сценарию. Поэтому даже изменчивая петербургская погода не испортит праздник. Игорь Анатольевич,
Несколько месяцев, сказал корреспондент, шла подготовка. Это примерно сколько? Неужели этот проект занимает и отнимает так много времени? Этот проект отнимает огромное количество времени. И, во-первых, действительно много времени и сил ушло на разработку концепции и написание сценария, потому что, как вы понимаете, 250 лет Эрмитажа вместить в 12 минут очень сложно. Ну вот сейчас и Нужно хотелось бы, как-то да, определиться, что есть главное, что есть второстепенное, и для нас это была самая трудная задача. Ну вот что вы посчитали самым главным, что включили вот в эти 12 эпизодов? Ну, я бы не хотела все раскрывать, потому что... Давайте хотя бы два, может быть, 3 каких-то эпизода. 1? Нет, я могу рассказать, что вот один из эпизодов посвящен и портретной галерее героев 812 года, и, соответственно, я уже говорила про это, войне 812 года. У нас есть некое количество балов, у нас есть пожар Зимнего, как вы помните, при Николае Первом был пожар Зимнего, это очень эффектная сцена, моя любимая, наши французские коллеги ее потрясающе сделали, в общем, спалим все дотла. Очень красивый, эффектный, как мне кажется, получился эпизод с революцией, то есть матросы, Зимний, ну, в общем... Вы взяли Очень здорово. классическую сцену из кинематографа, да, насколько я понимаю? Нет, это все отрисовано, это все отрисовано, ничего взятого откуда-то нет. А у нас же есть рисунки, мы можем показать, как это выглядело вот в рисованном виде, давайте сейчас покажем. И у зрителей можно будет потом поинтересоваться, когда они придут завтра в 7 часов на Дворцовую, вот насколько эти рисунки отличаются от того, что они увидят в проекции. Но я так понимаю, что это вот такие наброски только, да? Или это... Это вопрос, наверное, к Жозе, может быть. То есть вам эти рисунки неизвестны, да? Может быть, Жозе объяснит нам? Alors les dessins, c'est des dessins qu'on utilise au début pour justement essayer de construire les images. Donc on a besoin de faire ce qu'on appelle des refs. Voilà. Ну, эти рисунки, это рисунки, которые используются, когда мы начинаем работать с проектом. И если хотите, это рисунки, это эскизы, это черновики. То есть это вот такие черновики Avant для de partir работы. dans la 3D, avant de partir dans des processus très longs, on essaye de faire des dessins pour donner le sentiment et pour que les graphistes soient tous raccords, on va dire. Перед тем, как мы уходим в 3D, работать в 3D, мы, конечно же, делаем эти рисунки, и графисты, наши графисты, которые работают, они работают уже с этими рисунками и понимают, идут ли они в ногу с темой рисунка или нет. Но для вас, насколько я понимаю, это всегда и немного урок истории. Вы погружаетесь вот в материал. Ah bah oui, forcément c'est une leçon d'histoire parce que c'est vrai que cet Ermitage c'est aussi une leçon d'histoire. C'est tellement brassé par l'histoire entre Catherine II, les révolutions, les feux, les guerres, toute cette histoire et puis c'est une histoire universelle. Да, это был очень интенсивный урок истории. Эрмитаж — это его история, начиная с Катерины II, и все эти войны, которые прошли через него, революция, это был действительно очень мощный урок истории. Мы что-то еще обозначим из эпизодов, Екатерина Анатольевна? Или оставим это в секрете, чтобы интригу совсем не разрушать? Ну вот мы сейчас Я часть увидели. уверена, что очень важно не рассказать о каждом эпизоде, очень важно, может быть, еще раз заострить внимание зрителей канала о том, что совершенно невозможно понять и насладиться, скажем так, шоу по моему рассказу, да, это смешно. Нужно приходить на площадь, нужно быть на месте, ощутить этот звук, это видео, это действительно... Я уверена, будет масса эмоций. Очень мы будем рады, если будут приходить с детьми, потому что это очень доступно, все будет понятно. Прекрасный музыкальный файл, который положен на это видео, поэтому завтра ждем всех к 19:00, и далее каждые полчаса мы будем повторять. Вы подстраховались каким-то образом на случай плохой погоды? Если вдруг завтра снегопад или дождь, это каким-то образом повлияет на проект, или он состоится в любую погоду? Нет, проект состоится абсолютно в любую погоду. Если будет снегопад, безусловно, снег это очень плохо для проекции, он как бы немножко яркость снимает, отражая проекцию, поэтому мы запаслись дополнительным количеством снегоуборочных машин, и мы эту проблему очень быстро решим. Все остальные погодные условия, мы санкт-петербуржцы, погода... Ну, мы-то да. Мы привыкли к любой главное, погоде. чтобы техника не подвела. Нет, техника не подведет, к погоде техника не имеет никакого отношения, и наоборот, и шоу состоится при любом...
Шоу раскладе. состоится при, Шоу must go on, да. Да, при любой погоде, да, как пел один известный певец. Жозе, вот из тех проектов, которые вы осуществили, не могли бы вы назвать, ну, я не знаю, может быть, самые сложные, самые интересные или самые неожиданные? Comment choisir? Comment choisir? Как выбрать? Как выбрать Comment можно? choisir entre l'Ermitage, entre la Между Tour Eiffel, Эрмитажем, entre le Эйфелевой Mexique, entre les башней. Jeux То есть Olympiques de они- Sochi? Comment choisir? Ils sont tous exceptionnels. Они все исключительные. Ну, может быть, что-то вызвало такое наибольшее эмоциональное потрясение? Полин, вы говорите уже громче, чтобы и зрители тоже понимали по-французски. Хорошо. Bah, le plus émotionnel, enfin, pour nous, ça a été la Tour Eiffel parce que ça a été le premier grand projet énorme que l'on a fait. Для нас это была, конечно же, Эйфелева башня, потому что это был самый первый проект, который мы сделали, большой Но и он проект. все-таки родной. И- Mais quand vous êtes à Sochi et que vous êtes à la cérémonie de clôture et que là, il y a le spectacle qui part, c'est une très très grosse émotion, surtout qui est partagée avec le public déjà. Ну, когда вы в Сочи, конечно же, вы закрываете Олимпийские игры, вы их открываете. Это, естественно, просто Et de громаднейший participer à un эмоциональный événement заряд. comme ça, c'est très très fort. И участвовать в подобных мероприятиях – это очень сильно. Но во Франции, наверное, больше было требовательности со стороны сограждан. И учесть, наверное, все вкусы было очень сложно. Полина, у нас не глухонемые зрители, вы можете смело говорить. Да. Est-ce que c'était en France, c'est plus il y a moins de requirements parce que ce sont des Français. Ils attendent beaucoup de. Нет? Non. То есть Non, c'est pareil. Он говорит, это так же. Люди везде одинаковые. одинаково, да? Je dis que les gens sont partout les mêmes et les émotions. Exactement, ouais, c'est Да. partout les mêmes. Non, il n'y a pas de... Все верно. Эмоции везде одинаковые, чувства везде одинаковые. C'est au Mexique, on aussi l'émotion. Enfin, c'est Неважно, partout где, pareil, вместе, quoi. в C'est- Мексике, в России, во Франции, эмоции везде. Это интернационально. Ну, вот я думаю, мы эти эмоции, насколько они интернациональны, сможем проверить уже завтра. Екатерина Анатольевна, давайте еще раз проанонсируем это мероприятие. У нас есть 30 секунд для того, чтобы пригласить петербуржцев и, как говорят, гостей культурной столицы завтра на Дворцовую площадь. Дворцовую площадь, 19:00. И далее каждые полчаса. Последний сеанс начинается в 21:30. Берите друзей, детей, приходите на Дворцовую площадь и наслаждайтесь близостью к этому великому музею Эрмитажа. Значит, бал истории на Дворцовой площади завтра в промежутке с 19 до 21:30 Последний сеанс, да. и послезавтра тоже. Нет. Завтра. Только завтра. Только завтра. То есть вечером в субботу, 6 декабря, начало в 19 часов, 21:30 последний сеанс. Начало последнего сеанса. Начало последнего сеанса. Каждый сеанс длится 12 минут. Между ними какой промежуток будет? Чтобы понять, насколько ты опоздал. Или они так нон-стоп будут запущены? Нет, ну вот каждые полчаса. Каждые полчаса. Каждые да? полчаса начинается новый сеанс. Значит, друзья мои, за 12 минут вы узнаете практически всю историю 250-летнего Эрмитажа. Воспользуйтесь этой возможностью, придите завтра на Дворцовую площадь. Я вас благодарю за участие в нашей программе. Телезрителям желаю хорошего вечера и отличных выходных. Увидимся завтра в 19 часов на Дворцовой площади. Всего доброго. Спасибо вам. Спасибо.